Накануне в Бишкеке стартовал Республиканский конгресс молодежи. Встреча, объединившая молодежь со всех областей страны, стала площадкой для позитивных идей, конкретных предложений и активных действий. На открытии мероприятия молодые активисты представили 5 успешно реализуемых проектов в области сельского хозяйства, защиты окружающей среды и решения социально-экономических вопросов. И сегодня у нас в гостях молодой успешный Эрмек Адылбеков, который сильно озабочен проблемой загрязнения экологии со своим проектом «Ачык Асман». Здравствуйте, Эрмек. Спасибо, что пришли к нам в студию. На самом деле, когда я вижу таких молодых, успешных людей, у которых вот горят глаза, у которых хотят усердно улучшить жизнь вокруг, я всегда очень радуюсь, это очень вдохновляет. И я хотела бы немного узнать о вчерашнем конгрессе молодежи. Он, как мы знаем, прошел на самом высоком уровне при участии самого президента Сооронбая Жээнбекова. И хотелось бы немного узнать о ваших эмоциях. Ну, во-первых, я был очень рад тому, что вообще сам президент принял участие на таком мероприятии, потому что очень важно людям, властям, президенту, премьер-министру слушать и слышать своих граждан. Не только молодежь, но и граждан. Поэтому это было отличное мероприятие, на мой взгляд. Он не только пришел, он внимательно выслушал всех 5 спикеров, а также каждому дал свой комментарий и поделился своим мнением. Мне кажется, это было отличное мероприятие для молодых, ну и для всех, в принципе, граждан. И самое главное, что он выразил готовность поддержать ваши проекты. У вас проект называется «Ачык Асман». Это в защиту экологии. На самом деле, это очень актуальная тема на сегодняшний день, потому что по данным ВОЗа ежегодно преждевременно умирают именно от загрязнения воздуха порядка 7 миллионов человек. Ну, это почти целое государство, да, проще говоря. Скажите, пожалуйста, какие инициативы вы поднимаете, чтобы решить именно эту проблему? Мы предложили 3 шага. Первое, это самое главное, это нам нужна зеленая политика для нашей страны, потому что мы все должны быть осведомлены о проблемах экологии, о загрязнении воздуха и двигаться в том направлении, чтобы решать эти вопросы. Второе, мы предложили создать и дать свободный эфир, бесплатное время для экологических активистов и организаций, потому что у них есть идеи, у них есть, самое главное, энергия, но им нужна маленькая поддержка. Нужно дать им свободный доступ к эфиру, чтобы они эти проблемы постоянно освещали, поднимали, тогда люди будут лучше знать, потому что кто загрязняет экологию? Мы сами люди. И с этого надо начать. Надо начать с самих себя, надо начать с малого. Сами должны что-то Когда мы говорим о загрязнении экологии и о каких-то новых подходах, методах, чтобы это исключить, мы понимаем, что эти все технологии, они очень дорогостоящие. И на самом деле бюджету Кыргызстана они непосильны. И вы здесь предлагаете самые такие оптимальные, простые шаги. То есть начни с себя. Хотелось бы узнать, вы уже сняли социальные ролики, которые можно пускать по эфиру с призывом каждому человеку, чтобы они начали с себя? Да, мы создали такие ролики. В прошлом году мы их активно крутили по каналам, по социальным сетям. И наши ролики получили около 500 тысяч просмотров. Это только в интернете. Это совокупность. Кроме этого, мы через телевидение показывали, мы сами с активистами, с волонтерами ходили с экологической инспекцией по улицам Бишкека. Проводили рейды, так называемые. Ну, можно сказать так, да. Когда объясняешь людям, они говорят, да, мы всегда так делали. Но когда мы привлекали уже экологическую инспекцию, когда они давали предупреждения или штрафовали, они уже более серьезно, более ответственно подходили к этому вопросу. Поэтому отзывы самих граждан каковы? Отзывы все разные. Некоторые говорят, наконец-то кто-то что-то в этом направлении начал что-то делать. Кто-то говорит, неужели у нас нет проблем? Эти люди просто не понимают, насколько это серьезная проблема. Загрязнение воздуха – это так называемая неизвестная убийца. Ежегодно убивает 7 миллионов человек. Цифра, конечно, ужасающая. Это больше, чем все войны,
ВИЧ-СПИД и все другое, которое происходит сейчас, в данное время. То есть мы не видим, как убивает. В Кыргызстане за последние только несколько лет заболеваний, то есть количество людей, которые болеют заболеваниями органов дыхательных путей, увеличилось в 2 раза, на 100%. Это, то есть мы не видим. Так называемые невидимые люди убийцы. борются с последствиями, покупаем лекарства, постоянно ходим к врачам. У меня у самого есть аллергия. Я это прекрасно понимаю, из-за чего это все происходит. Поэтому мне вот эта проблема, меня это сильно беспокоит. А какие инициативы поднимаете, чтобы это все-таки было решено на законодательном уровне? Я знаю, что на сегодня у нас есть штрафы за выброс мусора. Да. Но если, когда говорим о деле, то на самом деле они не работают. Да. Ну, экологическая инспекция, она маленькая. Ну, ужесточить надо Результатов как госконтроль. таковых нет. Ужесточить надо госконтроль. Это вот надо побольше экологически чистых машин надо возить. А вот эти вот большие машины с большим двигателем, там всякие гелики и другие виды, нужно облагать высокими налогами. Ну, в этом плане яркий пример — это Лос-Анджелес, да, где буквально за короткий период времени решили проблему загазованности тем, что они просто ввели ограничения на низкий уровень качества масла. Совершенно верно. В мире есть огромное количество примеров. Я недавно посетил некоторые азиатские страны: Индию, Сингапур, Малайзия, Япония, Корея, где везде посмотрел, там есть уже успешно реализованные практики. Просто надо делать вот самим, вот некоторые вещи у нас можно пробовать. И я уверен, что получится. А вы уже переговаривали с нашими представителями власти, говорили о своих инициативах, которые на самом деле уже можно поддержать и реализовывать на практике? Ну, я вот пытаюсь сейчас достучаться и встретиться с мэром города Бишкек. Надеюсь, он меня примет скоро, и мы обговорим о том, какие проекты и что делать в Бишкеке. Потому что загрязнение воздуха самое актуальное именно в Бишкеке. Сегодня выпал снег, вроде бы нам кажется, что свежо, но на самом деле, если чуть-чуть подальше уехать... Над городом видно, все равно стоит смог. Смог стоит. Это не туман, это смог стоит. Сегодня солнечная погода. И это будет видно. И я вот пытаюсь... Ну, во-первых, мы вчера встретились с президентом, он выслушал. Он поддержал ваши инициативы? Он сказал, что поддерживает, и вот надеюсь теперь встретиться с мэром, и тогда мы уже на уровне города предложим другие идеи. Есть ли у вас какие-то контакты с международными организациями, чтобы привлечь доноров? Потому что мы понимаем, что вот эти все технологии, они очень дорогостоящие. Да. У нас есть, мы работаем с международными экспертами. В мае месяце мы приглашали эксперта, американского эксперта по экологии Майкла Броди, и он сейчас нам некоторыми советами помогает, то есть на такой добровольной основе, мы ему ничего не платили, но человеку тоже интересно, и у нас есть, скажем, возможность, знание выйти на доноров. То есть, если будет чуть-чуть поддержка со стороны государства, я думаю, что у нас получится. И мы привлечем деньги, инвестиции в нашу страну. Спасибо большое, Эрмек, что пришли и рассказали нам о вашей инициативе. Мы ее очень сильно поддерживаем. Спасибо большое. Вам. Однозначно, экология – это важнейший вопрос, который требует к себе повышенного внимания. Надо понимать, что состояние экологии зависит исключительно от нас. Сегодня Кыргызстан остается одной из стран мира, где природа еще относительно хорошо сохранена. И наша с вами задача – ее сохранить. Ведь и на самом деле незаметное загрязнение воздуха уносит сегодня втрое больше человеческих жизней, чем СПИД, малярия и туберкулез вместе взятые, как отметил наш гость. Так что давайте беречь нашу экологию. Это была программа «Социум». Я Джибек Капарбекова. До новых встреч.